Дышка мечте, всем привет. Значит, вчера я провел тренировку на руки. Я специально приехал в парк во дворце. Обычно я занимаюсь дома. Но тут решил выйти из зоны комфорта и приехал на парк во дворце. Потому что я там расположился, все, начал делать упражнения. Безумно я кайфовал от того, что я на свежем воздухе делаю себя лучше, делаю себя сильнее. И, значит, после тренировки я сажусь на велосипед, потому что надо уже ехать домой. Я чувствую, что я не могу ехать. Просто руки у меня не могут держать просто велик. Я еду, они у меня прям вот чуть ли не отказывают. Я думаю, какой же кайф. Это значит, я натренировал мышцы до того, что до отказа. И значит, в следующий раз они будут уже немного, но сильнее. Значит, я могу выполнить больше повторений, чем смог вчера. Я так был счастлив, что еду, у меня руки отваливаются. Они сейчас у меня и безумно болят. Я еще на весу держу камеру. Это еще нагрузочка. Значит, я приехал в лес. Пока что кайфую здесь. Меня нереально вдохновляет воздух. Меня вдохновляет вся эта вот природа, вся ее приватность. Что я тут один, просто хожу, наблюдаю, делюсь с вами своими мыслями. И комары кусают меня. Значит, сегодня доехал я до дачного без музыки. Я ехал даже по дороге, по проезжей части. Раньше всегда на пешеходах, на тротуарах. Слезал, ехал. А здесь я просто как выехал из дома, так и поехал по дороге. Ой, как круто. Никаких тебе остановок, никаких тебе зеленых светофоров на пешеходах. Ты просто гонишь. Ну, останавливаешься, конечно, на светофорах. Что сказал, ну вы поняли. Сейчас нереально вдохновлен пройти по нашему лесу, по нашим красотам. По такой вот поляночке иду, по такой тропе. Значит, хочу сказать, что наше лето зависит от нас. Кто-то от него многое ждет, кто-то хочет более повеселиться. И каждый выбирает свое. У кого-то, допустим, цель этим летом так отдохнуть, чтобы в 11 классе начать усердно работать. А у кого-то цель этим летом привести себя в форму, чтобы, может, там выглядеть лучше, чтобы чувствовать себя лучше. У всех разные цели. Я, наоборот, за то, чтобы каждый находил свой комфорт. Кто-то находит комфорт... Ох, комар сидит. Ой. Кто-то находит комфорт в играх. Почему бы нет? Игры — это очень прикольная штука. Допустим, недавно я играл в игру Detroit Become Human. Это очень интересная игра с множеством развитий сюжета, который мне очень понравилось, с анимациями лицевыми и тому подобными. Как я облеплен этими комарами, я куда заехал вообще? Ужас. Значит, идущий к мечте. Дальше больше счастья, здоровья, больших денег. Пока.